парусам. Режиссер Юрий Олесин. Расскажите. Мы сделали только самое начало, первые 3 сцены. Вот, просто я всем расскажу структуру пьесы, что мне понравилось. Там такая аллегорическая история, очень отсылающая вот к 30-м годам, французский театр, когда вот там в эпиграф вынесена фраза Жана Луи Баро, который артист сейчас на читке прочтет. Но вот чем-то мне это нравится тем, что дает возможность трактовки. Там вот есть персонажи, капитан Вуд вы увидите, поэт, а остальные персонажи, они называются так: сытая жизнь, предательство, ложь, как моралите. Это дает режиссеру возможность придумать, какие они, да, любые. Вот. И даже вплоть до того, что вчера мы это репетировали, а сегодня я подумал, что можно и по-другому. Вот, пожалуйста. Ветер нужен парусам. Пьеса для детей с родителями и для родителей с детьми. Смотреть одним без других строго воспрещается. Но если очень хочется, то можно. Юность – это болезнь, во время которой мы или выживаем, сохранив в себе ребенка, или умираем, теряя свое детство и превращаясь во взрослого. Жан-Луи Баро. Капитан Вуд. Боцман. Сытая жизнь. Поэт. Картина первая. Все действие происходит в 2 пространствах. Наверху нечто похожее на веранду. Кафе и офис одновременно. Компьютер, телефон, факс, кресло-качалка, зеркало, букет роз. Это пространство для береговых теней. Внизу море, маяк, порт, причал. В глубине сцены видны очертания судов. Точное время происходящего определить невозможно. Здесь, на сцене, видавшие виды 2-мачтовая шхуна с косым парусом, но и с трубой. Странное смешение стилей и времен — это пространство для всех остальных героев. Эй, вы, черти! Принесите мне бинокль своему капитану, не пойму, что там за посудина отходит. Ну, кто-нибудь, тащите бинокль! Морские, черт вас подрал, волки! Ну и команда! Глотку сорвешь. Вуд. Мне нужен был бинокль, а ты вышел, когда поп отслужил панихиду. Вуд. Что ты заладил? Вуд. Каждая устрица знает, что я. Вуд, команда ушла от тебя. Что? Я тоже ухожу. Что? Команда ушла от тебя, и я тоже ухожу. Но только не надо говорить, что крысы бегут с корабля. Вот не надо только этого. Не говори так. Ты слишком умный, боцман. Да уж, не дурак. За это ты мне и нравился до сегодняшнего дня. Ладно. Я вижу, ты устал. Это бывает. Ну, садись, иди сюда, садись, посидим на прощание. Помнишь, как мы в Бенгальском заливе шхуну туда-сюда, как бросала, как щепку? Шторм, помнишь? Амба, капитан. На этот раз я ухожу сразу. Без всяких этих морских воспоминаний. Сегодня я говорю к черту. Я, не ты. Брось, не переживай. Тяжело это бывает, я понимаю. Двое — это уже команда. Мы еще наберем настоящих ребят. Но это будет уже 7-я команда. 7 — счастливая цифра. Я больше не буду играть в эту игру. В морских волков, в штормы, в эти серо-бурмалиновые паруса. В моем возрасте люди имеют внуков. Они каждое утро могут погладить детскую головку с мягкими волосиками. И вообще. А я носил эту дурацкую наглазную повязку. Только для того, чтобы быть настоящим боцманягой. К черту. У меня прекрасно видят оба глаза, понимаешь? Оба, а не один. Ну что ты стал лучше видеть? С повязкой ты был настоящим боцманом, морским волком, которому ничего не страшно ни на море, ни на берегу. Ну давай, крикни, как ты кричал. Давай, всем наверх, по местам, стоять, давай, с якоря сниматься, ну, крикни. Ты смотри, вот хочешь, чтобы к нему прилип этот имидж на всю жизнь. Мужчины должны оставаться мужчинами, мальчики мальчиками.
женщины женщинами, а девочки девочками. Хватит. Хватит давить мне на нервы. У меня 2 глаза, понимаешь? 2 глаза, а не 1. И это, наверное, вот не зря так придумано. Зачем мне носить это? Зачем мне орать в пустоту и в каждом порту надираться, как свинья? Я женюсь. Устроюсь в порту механиком. Я же вроде знаю в этом толк. У нас будут дети. Потом они вырастут, появятся внуки. И каждое утро за большим столом будет собираться вся наша большая дружная семья. И они ко мне будут подходить, мои внуки, и показывать, как они вымыли руки. Я буду их гладить по головке. Ага, потом вы все вместе будете смотреть этот дурацкий ящик. Ты, боцман, ты уже стар. Ты стар. Я возьму мальчишку из приюта. Ага, ну что ж, боцман, как тебя зовут? Ты помнишь, как тебя зовут? Не помнишь, вот видишь, потому что тебя зовут боцман. И ты можешь это имя писать с большой буквы. Это и есть твое имя. Я не держу тебя. Не держу тебя. Старая ты посудина, дырявая ты корыта. Ну, двуглазый, дай-ка я тебя поцелую на прощание. Только долгим поцелуем. Потому что он должен запомниться. Давай-ка я тебя поцелую. Давай-ка я тебя... Стал. Ну хорошо, тогда я тебе дам хорошего пенделя. Куда же ты? Куда же ты? Куда же ты? Нельзя нарушать морские традиции. Нельзя. Нельзя нарушать морские традиции. Картина 2. Тихо звучит музыка. Капитан Вуд сидит на корме. О чем-то думает. Музыка затихает. Ну что, довольны? Снова я один. Я и море. Мое море. Море капитана. С берега падают тени, береговые тени. О, предательство! Тихо ступает, идет, будто не замечает меня. Голова опущена. Какая кроткая дамочка. А вот ее подруга. Ложь! Смотри, как блестит. Как чертовски красивый. Ты только полюбуйся на эту голубушку. Я бы на ней женился, если бы она не была ложью. А вот это продажность. Милая старуха. Сколько тебе лет? Старая. Вот, расскажи мне, старая, что у тебя продается и покупается. Да, спокойствие, со своим вечным подлым советом. Правильно, с тебя все начинается. А вот и ты, главная береговая тень. Ну что, сытая жизнь, довольна? Разлузгала мою команду. А ведь это были хорошие ребята. Что, плохие тебе не нужны? Плохих у тебя и так хватает. А чем ты их берешь? Вот скажи мне, чем ты их берешь? Ну ты же некрасива. Нет, ты, конечно, не уродина, но ведь ничего же в тебе нет. У меня фигура, у меня линия, у меня шуба. А ты меня недооцениваешь. Хорошо выглядишь, у тебя нет ни одной морщинки. Ну и что? Все равно ты отвратительна. Ничего. Я наберу новую команду, это будут замечательные ребята. И ни предательство, ни ложь, ни старуха с длинным рублем, ни сытая жизнь не остановит их. Это будут настоящие ребята, которым не нужна спокойная жизнь. Она им просто не нужна. Команда, как один. Морские волки, им давай море, стихию. О! Кто это там такой? Что там за шаркающие сандали? Какие шаркающие сандали? И вообще, не надо мне светить в лицо. Ты кто? Я, понимаете, я шел, как вам сказать, я шел по улице, а потом меня почему-то потянуло сюда. Вот, здесь все очень похоже на,
не могу найти точного слова. Вот всегда так, вот хочется что-то объяснить, а слова не находится. В общем, я шел. Я шел вижу, ты не из тех, кто все объясняет. Понимаете, я, как бы вам сказать... Понятно, ты зануда. Да нет, я поэт. Значит, ты поэт-зануда. Да нет, вы абсолютно не в контексте моих устремлений. Вы не понимаете. Я поэт, и я пишу стихи. И тебя нигде не печатают. А откуда вы знаете? Ты знаешь, что, понимаешь, среда, это почему-то видно. Ну ладно, брось, ладно. Оторванный карман идет тебе, он делает тебя, знаешь, как-то значительнее. Вы так считаете? Но ведь не каждый носит оторванный карман. Я только считаю, что для большего лоска надо и другой карман! Ну, подождите, ну а что? Ну что сделали? Ну а что, Вот, теперь ты выглядишь еще значительней. Так, послушай. Шаг так не носит. Шаг носит вот так. Он должен вот так. И надо, и волосы. Волосы вот так. Вот так, волосы. Вот. Теперь ты похож на человека, которого человечеству страшно потерять. Тебе надо еще научиться ходить как-то не шаркая, и тогда ты сможешь на что-то претендовать. Хорошо, я постараюсь. Да. Вот. Понимаете, Ну, карман оторвало, но ничего страшного. я могу вам почитать свои стихи. А давай, прочти что-нибудь. А вам из какого? Из раннего и из позднего? Давай, прочти, что помнишь, давай. Сейчас. Вот это стихотворение, я его написал под впечатлением, скажем так... Стихи должны говорить сами за себя. Хорошо. Мы с тобой сидели, ели, блан-манже. От домашней канители мы устали, блан-манже. Ели старого жирафа, блан-манже. И с изысканностью графа я жевал, блан-манже. Все. Да. Отлично. Спасибо. Отлично. Вам понравилось? Вот только скажи мне, где ты ел жирафа? Ну это метафора же, боже мой, это метафора обычная, черт возьми. Я понимаю. Ну с кем? То есть с кем? Ну с кем ты ел? Знаете, вообще-то я не помню. Это кто-то меня угощал когда-то жареным мясом. Это, правда, было давно. Оно было таким жилистым, что я подумал, что вот у жирафа точно такое же может быть мясо. Я, знаешь, думаю, у тебя со временем должно получиться со стихами. В этом, черт подери, что-то есть. Спасибо. Кстати, знаете, я мог бы написать замечательные стихи. Это ведь так сложно и так интересно найти слово. Будто кто-то его специально прячет. Иногда вот хочешь что-то сказать, такое вот необычное что-то, а не можешь. Вот если бы у меня была маленькая тихая квартирка, где я мог бы уединиться и писать. А еще бы у меня была моя любимая. Пойдем, я принесу тебе кофе. Вот, она бы мне принесла бы кофе, она бы меня вдохновляла. Что вы наделали? Она бы приносила бы мне утренний кофе. А я люблю горячий кофе и слегка поджаренный хлеб. Какая же ты зануда, а? Почему же я зануда? Тебе надо совершенно другое. Садись. Что мне надо? Тебе надо никакой квартирки, никакой любви. Да нет. Кофе в постель, к черту. Я вижу, из тебя получится. Что? Из тебя получится настоящий морской волк. Ну-ка, давай, посмотрим, какой у тебя оскал. Ну-ка, давай, сделай страшное лицо. Давай. Сейчас. Вот, теперь я понимаю-то наконец, как же ты съел жирафа. Вот так и можно было съесть жирафа. Капитан уводит поэта в сторону кубрика.
Это все.